Опять косточка. Итак, друзья, у нас очередной майбах на диагностике. Клиент связался по вот этому номеру, оставил машину, уехал. Что мы имеем? Грохот слышим. А что это у нас за грохот? Опять косточка. И опять, только теперь правая сторона косточка, левая сторона стенд, как в прошлый раз. Если вкратце, датчик номер 1, верх амортизатора, работает нормально. Датчик номер 2, низ амортизатора. Вот такой грохот. Вторая сторона все то же самое. Диагностика завершена. Накладки на месте. Все укомплектовали обратно.